пятерку. Да? А главное, ничего это стоит услышать. Анна Дебей, леди Кларк, баронесса Шеффилд, графиня де Лафер, а также леди Винтер. Блядь, он сейчас обосрется нахуй! О, бешеный китаец, видишь? Да-да. Блядь, сука, все уебал, а? Замечательно. У меня все есть. Есть свой дом. В нем одна комната и кухня. Что это? Я без вас очень скучаю. Особенно по вечерам. Придурок заехал на детскую площадку и воображает. Следующее, значит, когда я приезжаю, Есть. Пропустил пешеходов.
Ебать! Ебать, сука! Дивная улица. Затем поверните направо. Юристы призывают Клинтон к пересчету голосов сомневающихся штатов. Пойдет ли она на это? Forbes назвал самых высокооплачиваемых топ-менеджеров России. Рейтинг возглавил глава «Газпрома» Миллер, опередив президента Роснефти Сечина. При этом за 5 лет суммарные выплаты топ-менеджерам сократились почти в 2,5 раза. Так меня он... Видишь, у меня он и выкинул туда. Вон еще одного. Куда ж он поворачивает, сука? Машина хорошо сзади, он ударил в вслед. Черт ебаный, блядь. Как это он так? Да. И вот еще авария. Ага. Ну, там, допустим, приходит с управления, допустим, 7 тысяч, да, премия. А она ей дает 10, 3 назад отдай. Ёбаный рот. Да, что делать? Ничего. Слышь, ты а? Ты видишь, остановиться не мог.